Всем привет, ребята! Вы на канале Мишаня 567, и сегодня мы снова поиграем в симулятор взрыва. Я немножечко прокачался. У меня теперь рюкзак 120 топлива вмещается. В принципе, тут ракета не изменилась. Ладно, буду добывать. В том видео я купил за 1000 ракету. И вон она стоит как раз. Так. Так, иду. Так, еще один раз. И иду еще один. Все. Эта ракета, кстати, побольше. Так, я лечу на следующий остров. О, 2000. Ой-ой-ой. Паркур. Так. Аккуратно. Теперь, ребята, давайте купим помощника. Так, я могу сразу телепортнуться на мою базу. Так, у меня 2667. Ой, куда я иду? Так вот, за 100. Купить. О, вот эти. Все, появился. Так. Теперь мне надо добывать опять еще больше. Кто-то с ракетой тут. Так, все. Полный рюкзак. Ладно, ребята, я накоплю, сколько мне надо, и вернусь. Вот, ребята, я и накопил 990 топлива. Теперь я могу отправляться в путь. Сейчас еще накоплю и что-нибудь точно куплю. Все, полетели. Кажется, я должен полететь. Ну, не так должен. Ох, сколько у меня
денег сразу дается. Ну, летит. Но прилечу я не так быстро. Мне кажется, мне много денег дадут. А вот долечу, куда я? Так, пролетаю этот остров. Дальше что у нас? Лунный остров. Отлично. Дуна. Сколько? 4000. Так, льдуна. Ну и на льдуне я и остановлю. Сколько мне денег уже? 5000. 5000 мне дали. У меня 7700. Ух ты ж. Так. Один. Приз. Что мне дадут? Сколько? Что мне дают? Ой, опять 100. Ой. Ой. Все, я выбрался отсюда. Все, я могу телепортироваться. Так, мой помощник уже тут набирает. Куплю-ка я еще одного. Купить. Еще один. То у меня их теперь 2. Где мой еще один? Тут где-то. А, вот он. Ладно, теперь я что-то куплю. Рюкзаки. Что мне лучше купить? Может, ну, в магазине топлива что-то за 5000. Отлично. И рюкзак сколько там стоит? Мне хватит на него? У меня сейчас за 500, так, за 2500 все. У меня вмещается 250. Ребята, я накоплю, сколько мне надо опять, и опять вернусь. Так, ребята, на этот раз я накопил 1650, и мы опять отправляемся в путешествие. Так, все. У меня много топлива пошло. Все, отправляюсь в путь. О, сколько у меня топлива будет тратиться. Зато сколько денег будет. Много. И высоко я долечу. Так, пролетаю этот остров. Да. Так, лечу дальше. Но я выше думаю, поднимался. Ух ты ж, как там красиво. Большая планета. 5000 уже. 5000 я уже получал. Мне как раз хватит на новую ракету. Что там я смотрю? Какой-то... Что это за остров? Я до него долечу? Или нет? Если долечу, то хорошо. О, там кто-то еще летит. Только кто? Не долечу. Да. Оставались совсем чуть-чуть. 8. Во! В принципе, много. О, мне уже накопили 200. Тут. Так,
Так. Магазин реактора. Блин, чуть-чуть не хватает. О, покупаю. Давайте посмотрим на нее. Вау. Красивая. Ладно, ребята, сегодня мы продолжили играть в симулятор взрыва. Я купил новые предметы, новую ракету, красивенькую. Вы были на канале Мишаня 567. Всем пока-пока.